В том году на Пасху мама была уже не ходячая, и поэтому попросила она нас съездить на кладбище перед Пасхой, выбраться у папы и у бабушки, похороненные они в разных поселках, и мы, убравшись у отца, поехали на такси на другое кладбище, 10 примерно километров. Уже вечерело, и мы с сестрой старались убираться быстрее, так как надо было еще вернуться в поселок и ехать на автобусе в город. Сестра могилу гребет, а оградку крашу. Вдруг из соседней могилы послышались глухие удары. Я смотрю на сестру, а она стоит и смотрит на ту же могилу. Глазище квадратные, и аж рот открыла. Я подошел поближе. На кресте дата смерти, 20 февраля, и могила еще не расстоявшая. Тут снова тот же стук из могилы. Мы с сестрой подхватили сумки и бежать оттуда. Вызвали такси на ходу. Таксист спрашивает, чего на нас лица нет. Мы ему рассказали. Он фыркнул и сказал, что бывает, может, труп неспокойный. Пошутил типа. Мама считала, что, может, похоронили кого живым. Все заставлялось позвонить в больницу, но дата смерти февраль, а мы были в марте. И чтоб мы сказали сторожам порядка? Брат считает, что мы выпили и дням приглючилось, но мы не пили и не собирались. Мы не он. Поминать водкой, когда на маме морфий колоть, и не до поминок. Я считаю, что это падали комья мертвой земли. Но сколько раз стояли у таких могил, никогда такого не было. Что это было, неизвестно. Кстати, в том году мы с сестрой были на могиле у родителей и у бабушки. Та могила появлялась сильно. Может, покойник бежал?